Этот каминчик мы сделали своими руками. Мы нашли основную часть и выбросили. Были два вот этих отсека, два прямоугольника. Все остальное было разбито. Мы его на даче обработали. Столешница у нас была, складной столик. Мы ее использовали на верхнюю и на нижнюю, на подставку и на крышку. Подштукатурили его, подшпаклевали, зашкурили, усилили ребрами жесткости металлическими, собрали его очень качественно, облепили его пенопластом, клеили зеркальца, и получился еще не законченный, еще пойдет под покраску. Будет у нас новогодний аксессуар. Камин для искусственных свечек. Вот такое интересное творческое занятие у нас. Оно у нас началось с дачи, мы его начали делать и привезли, уже в этом доме стоит.